Всем привет, с вами GTF. Сегодня третий выпуск Rayman Origins. Давайте начнем. Сейчас. Сегодня мы проходим вот этот уровень. А он не хочет. Значит, туда это проходим. Ищи ветра в поле. Слушайте, ребят, ну мне надо зайти. Нет, не сюда. А, вот. Храпун дерева. Я хочу нового героя взять. Например, вот. Его хочу. Хотя тот самый прикольный был. Прикольно. Ладно. Куда идти-то? Чтобы выйти. Господи. Я хочу вот этого. Все, можно выйти из дерева храпуна. Баму-баму. Все. Пойдемте. Ищи ветра в поле. Сегодня необыкновенный выпуск. Сегодня, ну, не то что выпуск, сегодня необыкновенный день. Сейчас, я попозже объясню. Давайте сейчас объясню. Сегодня необыкновенный выпуск, потому что... Господи, не выпуск. День, потому что сегодня я выпущу 3 видео, скорее всего. Да, скорее всего 3. Поэтому ждите новые серии с минут на минуту. Продолжаем. Прикольненько. Господи. Так. Ненавижу цыплят этих. Ой. Да чё ж такое-то? Сейчас, 5 секунд. Ай. Ай. Так, куда меня поднесет? Давай. Господи. Это что? Надеюсь, это хорошая вещь. Ребят. Прикольно. Оп. Опа-на. Ребят, мы прошли вроде. Мы прошли! За 5 минут. Почти 5 минут. Это рекорд, ребят. Что-то я поторопился, видимо. Я сильно поторопился, ребят.
Так, здесь надо научиться летать. Ай. Да ёшкин. Я надеюсь, у меня те остались люди, которых я разблокировал. Сейчас проверим. Да, остались. Отлично. Самое главное сейчас не наткнуться. Давай. Ох. Какого хрена ты мне портмоне свои даешь? Вот. Нафиг, иди. Какая курица дряхлая. Опа, опана. Ух ты ж. Так, только, пожалуйста, не вороб... Ой. Даже так? Давай. Давай, руку. Ребят, это жопа. Я говорю жопа. Отсюда? Отлично. Отсюда, мне кажется, я быстро пройду. Хрен с два ты пройдешь, Лос. Так, падаем. Не падаем. Это капец сложно, ребят. Я не знаю, сколько я буду пытаться. Даже сейчас я прыгнул, меня... Давай уже. Иди сюда. Ребята, мне страшно. Не. Нет, ну я ж был так близок. Ёшкин, матрёшкин. Давай, прыгаем. Давай, быстро, пролетай, быстро. Да! А как? А что сделать надо? Может всех их убить? Ой, смотрите, там курица. Она его излучает. Как же все сложно-то, ребят. Там никто ведь не летает? Отлично. Давай. Да. Наконец-то. 9 рекорд. Это, по-моему, рекорд, ребят. Да что ж такое-то? Сколько можно?